пополам, чтобы была некая пружинность. Ослабил сначала вот эти вот лапки, открутив шурупы. И вот в эти вот прорези, которые вот в этой металлической рамке находятся, вот так они выглядят примерно, я туда эти полосочки засунул между лапкой и вот этой коробкой. То есть тот миллиметр, которого не доставало, чтобы распереть, да, элементарно вот такими металлическими прокладочками этот миллиметр ушел, и эти лапки, соответственно,